Ну, это было вчера перед э, тренировкой, перед игровой. И, и Сергей Станиславович сказал мне, ну какие ощущения переживал. Как бы... Можно сказать, что это как бы мой заново дебют. Столько времени пропустил. Ну, переживал, но настраивался на эту игру. Что... Ну, мы с командой поговорили, уже как бы не было ничего терять. И... Просто мы сегодня играли друг за друга, бились за команду, за имидж клуба. Хотели тех болельщиков, которые пришли на футбол. И, ну, я считаю, это настоящие болельщики, потому что погода плохая, результат не тот, последние игры. А пришли настоящие болельщики, пытались их как бы, порадовать этой игрой. А до первого забитого гола киевским «Динамо» в принципе игра была такая скользкая. Как бы ты вот охарактеризовал? Все-таки были моменты у соперника? Ну да, первые минуты такие напряженные получились. Как бы соперник тоже хотел выиграть, тем более они как бы могли пройти дальше. Так что было напряженно, но хорошо мы справились с этим и забили гол. Конечно, ошибки были, но Слава Богу, что как бы, наши ворота остались на ноль. Переломный момент матча. Ну, я же говорю, наверное, когда третий волк забили уже, в принципе. Как бы было уже спокойно, но это было доигрывать игру. Твои подключения к атаке это часть установки тренера? Нет, я же говорю, тренер просил, главное, сзади сыграть. Мне надежно. Ну, я старался это делать, но. Говорил, если будут моменты в атаке, то можешь подключаться. Но главное, чтобы сзади было. Ну, в принципе, когда уже второго игрока у них удалили, появилось много зон. В принципе, у них там впереди только один игрок оставался, и то иногда. Ну, я пару раз попытался подключиться. Такое получилось, не знаю. Получилось, не получилось. А такие победы, они как бы воодушевляют, учитывая то, что впереди матч с Донецким шахтером, национальное дерби? Не, ну конечно, мы в Лиге чемпионов не выигрывали, так что только положительные эмоции. Шахтер стараемся на игру. Хотим выиграть. Это всегда принципиально играть. Так что будет интересно, я думаю.